Ребят, всем привет! Лето настало. Сегодня 2 июня. Дома сидеть некогда. Надо вот убрать участок. Вот здесь ветки, остатки. 2 карлиевые яблони у меня сломались. Тоже здесь лежат. Надо их переработать. Сучкореза у меня нету. Буду все, что мелкое, сжигать, а все, что покрупнее, на дрова для шашлыка оставлять. Ребята, напишите в комментариях, у кого есть дома сучкорез, какие модели вы посоветуете, допустим, бензиновую или электрическую, каким брендом пользуетесь. Мне будет интересно почитать. Планирую приобрести, но не могу определиться с моделью. Вот это все мне надо переработать. Какого бренда вы используете садовый измельчитель? У себя в саду бензиновый, электрический и так далее. На своем участке, я так понял, это нужная штука, так как сейчас я буду это все, мелкие ветки сжигать, а более крупные оставлять на дрова. И все это делать буду вручную. Займет это, конечно, часика 3. Что-то болгаркой режу покрупнее. Мелкие сучки режу ножницами. Вот так приходится резать. Вот так мелкие ветки буду сжигать. А более крупные оставлять на дрова. Так, сколько у меня там еще? Вон там за костром еще куча большая. 1,5 часа уйдет или 2. Этот можжевельник у меня разросся, а ветки горят как порох. Так что лишнего на участке можжевельника не сажайте. Много можжевельника на участке не сажайте. Потом, как приживется, начинает очень хорошо расти. И приходится стричь и вот сжигать. Видите, какой костер получается. Когда приживется, очень хорошо растет. Каждый год надо его равнять. Так, осталось разрубить вот первое, там за костром второе карликовое, и дичку разрубить, вот посередине она, и сжечь. 1,5 часа уже прошло. Так, еще одно карликовое дерево надо распилить, ветки сжечь, более крупные оставить на дрова. Осталось вот эту дичку срубить и сжечь. Вот и все, вся работа. 2,5 часа. Летом в частном секторе, конечно, приходится работать. Столбовая яблоня росла, опять погибла. Но яблоки были отличные. Ну, во-первых, росла очень плохо. 1 раз или 2 раза я яблоки попробовал, и все, погибло. Осталось ее срезать, и все. Еще немножко. Осталось достричь траву, где лежали ветки и деревья, которые я сейчас порезал. И часть сжег, а часть оставил. Вот этот участок достригу, и все в порядке у меня стало на участке. Вот немножко меня вот это тревожит колоновидный можжевельник, который растет. Когда маленький был красивый, сейчас стал большой, стал мешать. Поэтому, ребята, не увлекайтесь можжевельником на участке. Да, когда маленькие они красивые, но когда разрастаются, вы просто не успеваете его постригать. А вот столько дров получилось. Буду использовать для шашлыков, для жарки шашлыков.